Слово называется «распознавая ложь». Обман. Распознавая ложь. Мы сегодня, по милости Божьей, Дух Святой научит нас через Писание, через истину Божию. Как же людям, как же христианам распознавать ложь? Мы не можем преодолевать чего-то, что-то плохого, если мы не распознаем это. Если мы не узнаем, что это такое. Мы не можем наступить на голову змеи, чтобы убить его, если мы не узнаем, что это змей. Если мы не знаем, что это змей, мы можем с этой штукой начать играться и туда-сюда раз укусить нас. А потом, это был змей. Но когда мы распознаем, то мы можем знать, как же относиться и как вести себя. Есть некая проблема. Именно она не новая, она всегда была. Эта проблема связана с обманом, ложь. И даже когда мы стали, и люди становятся верующими в истинного Бога, и мы учимся у Бога, чтобы познавать истину и жить в истине. Но несмотря на это, во многих вещах мы можем быть побеждаемы обманом. Мы можем быть водимым обманом. Многие люди или много чего может принести ложь в нашу жизнь. И мы глотаем это как наживки, и нас ведут никуда надо. Порой мы не можем распознавать ложь. В Библии написано, Бог есть свет, и нет в нем никакой тьмы. А Иисус сказал, когда мы пришли к Нему, и мы приняли Христа, мы погрузились в Иисуса посредством крещения водное. Иисус сказал, теперь и вы тоже становитесь светом. Скажи, я свет. Аминь. Итак, когда мы свет, и мы культивируем себя и растем, как свет во свете Божьем, то тьма не будет иметь успех. Слушай, тьма, это ложь, это как тьма, которая внедряется туда, где есть свет. Если тьма может внедриться туда, где есть свет, теперь вопрос, есть ли там свет? Потому что свет прогоняет тьму. Подобно как свет – это Божья истина. Тьма – это ложь. Если нас могут солгать, и мы живем во лжи, у меня вопрос, есть ли у нас истина? А мы призваны жить в истине. Малое послание Иоанн говорит так. Я радуюсь, что услышал, что дети твои ходят по свете. Они поступают по истине. Бог будет радоваться, когда мы поступаем. То есть, чтобы поступать в истине, мы должны знать, иметь истину Божью. А если нас солгали, то там, то тут, то здесь, у меня вопрос. Если у нас истина, живем ли мы во свете? Или наш свет и познание истины слишком ограничено? Там, где она ограничивается, там и начинается тьма. Иногда больше тьмы, нежели свет. Иногда больше лжи в сердце и в душе христиан, нежели истины Божьей. Откуда сомнение? Как не от лжи. Иногда во многих вещах христиане сомневаются. Только в некоторых вещах они не сомневаются. Потому что у них тут свет, они усвоили истины. А там везде, где сомневаются, это сплошная тьма. Ложь. А Бог хочет, чтобы все было наоборот. Итак, наша тема называется «Распознавая ложь». Я хочу благословить вас сегодня, чтобы от сегодняшнего дня вы стали мудрее сатаны. Аминь. Аллилуйя. Мы начнем с малого. Что такое ложь?
Ну, тут мужи, братья могут мне помочь. Много можем сказать, скорее всего, может быть очень обширное определение, если мы вникнем в детали. Но я хотел заключить все, что вы знаете, чтобы мы с тобой вспомнили, что ложь – это все то, которое или что отрицает истину, противоположное истине. И также все то, что искажает правду, отрицает и искажает. Но я уверен, что в русском языке мы можем расширить это определение. И то, что я даже не знаю. Но я хотел бы остановиться здесь. Это то, что противоположное. Всякая противоположность, они сталкиваются, чтобы отрицать, отталкивать. То есть ложь – это то, что все то, что отрицает, отталкивает истину. И также ложь – это все то, что делает? Искажает. Слово «отрицать» там мы можем сказать много чего. Иногда ложь становится заменитель. Слушайте, антихрист или дух антихриста имеет два подхода. С одной стороны, на то слово «антихрист» означает «против Христа». Отталкивает, нет, не Христос, а я. Это дух антихриста. Но также дух антихриста работает по-другому. Он как бы берет вид Христа или дух Христов. И тонким образом, обманом, он искажает истину. Так что не очень умудренный в церкви Дом Божий, ты не заметишь, что ты уже идешь не туда, куда надо. Потому что так тонко он искажает, что, по-видимому, невозможно увидеть. Вы заметили, что есть, особенно купюры, да, денег. Есть истинные купюры, а есть фальшивки. И говорят, что иногда некоторые ребята делают такие фальшивки, что не отличишь. Все детали точно. Но у некоторых есть детекторы лжи, которые как бы там ребята не сделали все похоже. Эти машины все равно найдут, где есть фальшивка. Точно так же и здесь. Ложь – это все то, что отрицает или отталкивает, чтобы заменить истину. А также это все то, что искажает всякую правду. Откуда появилась ложь? Откуда пришла ложь или обман на эту землю? Когда мы откроем Писание, давайте откроем Писание и прочтем Римлянам. Римлянам, 1 глава, мы читаем 24-25. Мы могли читать даже до этого. Когда люди познали Бога и не прославили Его как Бога, то предали их Бог в покатях сердец их нечистоте, так, что они сквернили сами свои тела. Теперь 25 стих, который нам очень нужен сегодня. Они заменили истину Божью чем? Ложью. То есть ложь была истина, они заменили. Вместо истины они поставили ложь и начали веровать этому. Поэтому, как мы сказали, ложь – это то, что отрицает или заменяет истину. Иногда это искажение. Давайте откроем еще другое место Писания. Прочтем Евангелие от Иоанна, 8 глава, 43. Иисус сказал им: если бы Бог был вашим отцом, был отец ваш, то вы любили бы меня,
Потому что я от Бога исшел и пришел. Ибо я не сам от себя пришел, но Он послал меня. Почему вы не понимаете речь моей? Потому что не можете слышать слова мои. Потому что ваш отец дьявол. Вы хотите исполнить похоти, то есть гадкие желания, отца вашего. Он был человекоубийца от начала и не устоял в истине, ибо нет в нем истины. Когда говорит он ложь, говорит свое, ибо он лжец и отец лжи. Как я истину говорю вам, то не верите. Иисус сказал: почему вы не слышите речь мою и не можете воспринимать мои слова? Вы не слышите, вы не въезжаете и не можете воспринять. На то есть причина. Потому что в вашем сердце уже есть кое-что. Ваш разум и ваши мысли, ваше сердце уже занято определенным пониманием, определенные мысли, определенные позиции. Поэтому вы не можете принять то, что я вам даю, потому что ваше сердце уже занято. Чем занят? Ложь. И поскольку это ложь уже занимает их сердце, они не могут принять истину. Но это ложь, которую эти люди имели, фарисеи и много людей в этом народе, от кого-то они это приняли. Ложь не появляется просто так. Ложь всегда обман от кого-то приходит. И Иисус сказал: это пришло от того, кто является источником. И слово источник в Библии в Новом Завете заменяется отцом. Он есть отец лжи. Он лжец и отец лжи. То есть он лжец и он источник лжи. Поэтому, поскольку вы питаетесь, вы приняли как от него, вы стали его детьми. Поэтому он говорит: отец ваш дьявол. И потом он открывает, кто он. Когда он говорит всякий раз, он говорит ложь, потому что он источник лжи, он производит ложь, он отец лжи. И поскольку вы уже заняты тем, что он говорит, вы прилеплены к нему, вы соединены с ним, он ваш отец. Он сказал: поэтому вы не можете принимать мою речь. Итак, отец лжи – это дьявол. Ложь, обман пришла с неба. Бог никогда не создавал ложь. Я к чему-то веду. Сегодня, если вы нужно освобождение, ты получишь освобождение. Сегодня этот дух лжи будет изгнан вон во имя Иисуса. Много из нас много чего потеряли и теряют до сих пор в жизни из-за того, что вы когда-то приняли ложь. Мы сегодня распутаем тебя. Дух Святой выведет из тебя с этой клетки. Сатана – это отец лжи. Ложь зародилась на небе. Потому что сатана не был сатаной до того, как он упал с неба. Он был помазан херувимом. Его в небесном языке, который нам истолковали, его звали не сатаной, он не был сатаной. Он не был дьяволом. Его звали Люцифер. Люцифер – это определенное, это было нормальное, и сейчас имя Люцифер вызывает страх. А тогда это было нормальное имя помазанного херувима, который Бог дал определенный удел и определенные ангелы, и определенную работу в Царстве Небесном. Ты веришь, что Царство Небесное существует? Ты веришь, что кроме земной жизни есть определенное царство, красивая страна, где Бог является царем? Она реальна. Она реальна. Именно он был там. И в определенное время он начал сопоставлять себя с Богом. Он начал изучать себя, изучать Бога. И он начал желать иметь именно те поклонения и почтения, которые Бог имел. И он начал ревновать Бога. И
on zadumał w serce, начать делать вещи, чтобы он тоже получал почтение от жителей небесных, как Бог получает почтение. Вот эти мысли и стали камни преткновения в его сердце. И ему пришлось начать лгать. И поэтому обманом и ложью он увлек некоторые жители небесные, ангелы, которые были с ним, и он сделал их коррумпированным. Это написано в Исаии. И поэтому, когда Бог выгнал его с неба, он выгнал его вместе с этими, о которых вы знаете, их называют павшими ангелами. Потому что они приняли ложь, которую сатана распространял в угоду себе. Поэтому, когда он пришел на землю, он как раз и принес именно эти гадкие намерения, эти гадкие образы мышления, которые называются ложь. И когда он пришел на землю, будучи врагом Бога, сказал: я знаю, что и на земле ты кое-кого создал. И ты так его любишь. Я покажу тебе, что не только я плохой, но все, кого ты создал, они могут быть плохими и быть против тебя. Вы меня слышите? И поэтому он пришел куда? В Эдемский сад. Потому что люди были только там. Он знал, если я возьму людей, обману их, я смогу превратить их в противника Бога. Они будут моими компаньонами. И я докажу ему, что не только я плохой, но даже эти тоже плохие. И он приступил в саду Эдемском, где он принес ложь. Я вернусь к этому позже. Давайте откроем еще одно местописание. Псалтирь 118. Мы читаем 28-29. «Удали от меня, о Господи, путь лжи, и закон Твой даруй мне. Я избрал путь истины, поставил перед собою суды Твои». Псалмопевец молится, то, что мы называем псалтирь. Большинство из псалма — это молитвы. Это молитвы, мужа Божий, молитвы Давида. Он говорит: «Удали от меня путь лжи, и закон Твой даруй мне». Закон Твой означает истина Твоя. Дай мне Твою истину. Как Бог может дать нам истину? Бог дает нам... Хорошо. Как хороший инженер может дать тебе свое мастерство? Через... Аминь. Через учение. Как Бог может давать нам истину? Он дает нам истину через учение. Поэтому, когда Иисус пришел на землю, Он возложил руки на апостолов и дал им силу. Он сначала учил их путями Царства Божьего. Именно учением Иисус дал нам свет, о котором написано. Мы не можем быть светом из-за помазания, из-за власти. Нет. Мы становимся светом этому миру через то, что мы научены Богом. Через того, как мы приняли и принимаем, и храним внутри себя, и культивируем что? Истину Божию. Дух Святой послан на землю. Сегодня мы переживаем и хотим переживать проявление Духа Святого, силы и крещение Духа Святым. Но это продолжение работы. Самое первое, для чего Дух Святой послан на землю вместо Христа, это чтобы наставлять нас на всякую истину. Давид говорит: «Удали от меня путь лжи и научи меня закон Твой, то есть истину Твою, чтобы я приобрел другие пути».
То есть два пути, по которым человек может ходить. Что такое путь в данном случае? Это образ жизни. Есть два образа жизни, которые человек может иметь. Или он имеет образ жизни, путь лжи, он живет в лжи. Или он имеет другой образ жизни, путь истины. Иногда мы преуспеваем и там, и там. А Бог хочет, чтобы мы преуспевали только в одном, чтобы мы ходили путем истины. Слово Божие. Давид говорит, поэтому именно это хороший псалтирь, читайте это от начала до конца. Он говорит, в сердце твоем я сокрыл слово твое, истину твою. Я объясню твоем, о слове твоем размышляю день и ночь, что мне не уйти в сторону. Ты не можешь не попадать под ловушки лжи, если не размышляешь об истине. Прочитать Библию — это хорошо, недостаточно. Слушать проповеди — это хорошо, недостаточно. Ты должен искать, чтобы то, что ты слышал, и то, что ты читал, стало для тебя учением, которое прививает нам совершенно истину Божию, которое, в конце концов, усвоено нами, становится наш стиль жизни. И в этом стиле жизни мы не должны спотыкаться, уходить в сторону, мы должны придерживаться. Это стиль, путь жизни столкнется с препятствиями, с искушениями, с наездами. Но мы должны твердо, иногда слезами, хранить этот путь. Вы меня слышите? Как только мы съезжаем, альтернативы нету, мы попадаем на другой путь, который Давид называет путь лжи. Когда мы попадаем на путь лжи, слушайте меня, пожалуйста, точно так же, как на путь истины, мы начинаем больше внимать ложь. Наше сердце начинает быть более открыто для обмана и для лжи. И наш образ мышления начинает постраиваться и становится образ жизни и путь лжи. Поэтому нам легко говорить ложь. Нам легко поступать лживо. Нам легко слышать ложь. Так ложь становится для нас аппетитно. Сердце наше становится более податливое, быстрее на принять лжи. Если, когда кто-то о ком-то, о чем-то лжет, и нам это нравится, поверь, ты уже находишься на путь лживый. Как мы можем знать? Скорее всего, в некоторых вещах я съехал от истины и иду путем лжи. Есть параметры, критерии этого. Самое первое. Когда люди начинают клеветать о ком-то, о чем-то и говорить ложь, смотри, что происходит в твоем сердце. Если это начинает тебе нравиться, ты в опасности. Я кому-то что-то сказал. Клевещут, осуждают, говорят ложь о ком-то. Да, а что еще было? А что еще? Ты получаешь удовольствие, когда о ком-то и о чем-то лгут. Это первый признак. Потому что то, что входит в нас, это скоро то, что мы будем выдавать. Поэтому скоро ты начинаешь лгать. И когда ты лжешь, ты чувствуешь, совесть тебя не беспокоит. Дух Святой перестает говорить тебе в совести, в сердце. Позже у тебя открывается общий лозунг. Ну, все же лгут. А что я исключение? Я-то не святой. Все. Ты же святой. Мы в народе говорим такие слова. Да я-то не святой. В Библии написано, что ты святой. Видите, как даже соглашаясь ходить путем лжи, даже служители, где-то они что-то сделали, они говорят, а что это такое, я же не святой. А в Библии написано по-другому. Всякий, который рожден от Бога, он святой. И святой, да, еще. Но вы заметите, наверное, я кому-то что сказал, чаще всего, забывая об этом, ты можешь сказать, чтобы прикрыть свою ложь и свои грехи. Я же не святой, ты же святой.
Человек мира может это сказать, но ты не можешь так сказать. Потому что то, что мы принимаем, скоро это то, что мы будем выдавать. Кто тебе сказал, что ты не святой? Если я прочту Библию, ты обнаружишь, что от тебя написано, Бог сказал в истине своей, что ты святой. Но почему-то ты говоришь часто, что ты не святой. Значит, ты принял что? Ложь. Позже ты начнешь выдавать эту ложь. Ты начнешь говорить об этом. Ты начнешь так вести себя. То, что мы говорим, это то, что направляет наш путь. Вы слышите, как апостол Иаков сказал? Корабль по морю плавает, и там есть кормчий, который сидит и держит руль. Корабль очень большой, а руль маленький, и там один человек, который держит вот эту маленькую штуку. Как бы ни понимались ветра и волны, куда он повернет, туда и корабль будет пробивать. То есть вся наша жизнь, все много может быть направлен чем? Языком, слова, которые мы говорим. Если мы говорим ложь, наша жизнь начинает постраиваться именно по обманам. Слушай меня, результаты. Мы начинаем притягивать людей лживых. Если тебя окружает много людей сплетничающих и лживых, знай, что ты создал им основание. Ты веришь в ложь, поэтому. Ты веришь, и ты любишь ложь. Ты любишь, когда о ком-то говорят злой, клевещут и говорят ложь о нем. И позже, конечно, мы начинаем говорить ложь. Мне кто-то сказал, Григуар, давай не будем утрировать. Есть же ложь во спасение. Да, я верю. Я так понимаю, что есть ложь во спасение. Но это не должен быть лозунг общий. Нет. В конкретной вещи. Например, маленькие дети, иногда, прости Господь, мы иногда говорим осознанно неправду для их же блага. Когда дети маленькие спросят, мама, папа, скажите, откуда дети появляются? Откуда я пришел? Ты скажешь всю правду? Это ложь во спасение. Это спасение не означает, чтобы пойти в Царство Божие. Нет, чтобы оградить его от некой глупости и ненужные вещи, которые в данном случае ему не подходят. Позже, когда мы будем 20 лет, мы расскажем все. Видите? Поэтому тогда эта ложь или обман нужно было. Поэтому, конечно, есть ложь во спасение. Но вы понимаете, что это относительная вещь. Поэтому в Библии Иисус об этом не говорит. Потому что Господь говорит не мелкие относительные вещи, Он говорит глобально духовные вещи. Именно там нет ложи во спасении. Слушайте, давайте я погуляю с вами чуть-чуть. Был такой случай, когда Бог говорит с пророком Самуилем. Так, что ты плачешь, молишься, меня ходатайствуешь за этого Саула, я отверг его. Вообще я нашел другого человека, который я поставлю царем. Давид. Человек по сердцу моему, иди помажь его. Он один из сыновей Исеев. Самуил сказал, если я пойду туда, в город, не зря я живу далеко от города, Саул услышит, что я пришел помазать царя вместо него, он отрубит, он меня убьет. Бог сказал, и правда. Ну хорошо, тогда иди скажи, я пришел, чтобы принести жертву. Меня однажды поймали, сказали, Григорий. Ну как ты это объяснил? Я говорю, я не знаю, я-то не Бог. У него спросите. Я одно знаю, что Бог никогда не лжет. Если он в какой-то вещи солгал, он перестает быть истинным Богом. Вау. Но как тогда объяснить этот подход? Потому что это не дело спасения душ. Это некая стратегия, чтобы сохранить пророка, потому что служение пророка еще не закончилось, да, и чтобы обойти гнев Саула. Это не ложь. Потому что когда он пришел туда, он действительно принес сначала жертву, а потом при этом помазал кого-то. Видите? Так что это не ложь.
Ну хорошо. Есть еще разные случаи в Библии, которые подобны, но мы не будем брать время, потому что тут на некоторых придется глубоко дискутировать, чтобы увидеть, что это такое. Мы идем дальше. Давайте откроем еще одно местописание. 2 Фессалоникийцам. И мы читаем 11 стих. 2 Фессалоникийцам, 2 глава. Мы читаем 10-11. Ну, мы могли даже прочитать до этого, с 8 стиха, где написано, что Господь Иисус откроется и убьет духом своим беззаконника, который с всякими чудесами, знамениями прелещали людей. И в 11 стихе мы читаем: «И за все пошлет им Бог», то есть некоторым людям, действие заблуждения, так что они будут верить. Чему? Лжи. Слушайте меня, пожалуйста. Ложь появилась на этой земле от дьявола. Как ложь приходит в сердце человека? Он некоторые вещи слышит. Слово может принести нам истину, а слово может принести нам ложь. Мы должны молиться, чтобы Бог хранил нас от лживых людей. Чтобы из-за них не была внедрена ложь и обман в нашем сердце, и чтобы мы не начали ходить путями лжи. Это первое. Откуда приходит ложь? От сатаны через людей. Слушай меня. Сатана не часто приходит в твой дом. Многие из нас никогда не видели сатану в собственной персоне, потому что он не вездесущий. Но у сатаны есть царство тьмы. В царство тьмы, слушай меня, пожалуйста, входят личности, которые мы называем духами, то есть без физических тела. А также входят личности с физическими телами. Иисус сказал фарисеям и саддукеям, что ваш отец дьявол. То есть они поступают по воле Отца. Они находятся в лагере дьявола. Я уверен, что многие из этих фарисеев никогда не видели сатану лицом к лицу. Но почему-то Иисус называет их детьми дьявола. Из-за лжи, которая от дьявола, который вошел в их сердце, по которой они стали поступать. То есть иногда мы можем иметь мысли лжи из-за того, что люди, говоря с нами или писали нам, внедрив в нас ложь. А иной раз мы можем иметь мысли и слова лжи из-за того, какие-то личности невидимые бросали в нас мысли лживые. Вы меня слышите, да? Есть всегда две личности, которые говорят человеку. Это человек, люди, и это духи. Духи – это говорящие личности. У них не хватает только внешний телесный облик, но они личности. Мы можем их не видеть, но они существуют. И они могут подстраиваться за нашим ухом, чтобы говорить нам. Когда они говорят, ты не услышишь громкости. Ты не услышишь громко в голос. Почему? Потому что у них нет тела, чтобы через голосовые связки выдавать голос. У них это нет. Когда они входят в человека, если мы начнем беспокоить, вы видите, демон начнет говорить в нем, использует его голос. Поэтому видите, где-то, наверное, на YouTube, когда сгоняют бесов, начал говорить: я ненавижу тебя, я не верю в Христа. А человек был нормальный. То есть там демон из-за голосовой связки данного человека в теле говорит. А когда он выйдет и будет рядом, он не сможет говорить нам голосом внешним, да, голосом. То есть, но он может говорить, и это будет как целенаправленные мысли, которые ухо не будет чувствовать, но она как будто бы зарождается где?
в мозгу или в сердце. Слушайте, когда Иисус подал кусок хлеба Юде, написано, что и тут же, что дьявол вошел. Он вложил мысль в нем. Все. И он как только поймал это, через несколько минут он стал как бы зазомбирован. Он встал и шагнул туда, куда нельзя. Все. Он думал, он был нормальный, но где-то внутри как будто его подменили. Это была ложь, которую он проглотил. Понимаете, это Иисус открыл дверь. Как только дал ему все, и сатана сказал, теперь мое время, раз и все. Это мысли. Скажи, Юда, куда ты идешь? Это твой Господь. Они, наверное, его убьют. Ты не знаешь, что сделать с ним. Не надо ты. Он тебя не услышит. Да. Ну хорошо, я приду, скоро поговорим. Он все равно пойдет. Мысли, это становится путь. Каковы мысли в душе человека? Таковы он, туда он и идет. Мысли. Но там апостолы все сказали, а кто это? Кто предаст? Они не услышали голос сатаны. Один Иисус сказал, что сатана вложил мысли. То есть определенный дух пришел, встал и сказал, теперь пора, иди и передай. И все. Эта мысль вошла в сердце. Иисус сказал, вложили в сердце. Сатана вложил. Как ты допустил сатана? Анания и Сафира, они продали, вы знаете, да? И когда они поймали, как только деньги пришли в руки, думали, так, пора идти. Как только они подумали, что надо идти, что Петр говорит? Мы не видели, как это происходило. Это Петр помогает нам. Он говорит, как вы позволили. Видите, дьявол что сделает? Вложит в вас эти мысли. То есть духи нечистые. Понимаете, у нас вопросы в том, что даже харизматические, как мы называем, но там не католики, не православные, а мы протестанты, или в евангельской церкви, мы церковь пробуждения. Многие из нас даже не верят, что демон не существует. Это меня буквально расстраивает. Даже есть некоторые служители, не верят в это. Что кроме внешних людей, есть еще другие категории личности, которые имеют дело с нами. Не верят в этом. Да он плохой, он о плохом думает. А иногда не потому, что он плохой. Потому что кто-то построился за ним и дает ему эти мысли. И человек просыпается утром, у него мысли, ненавиди тебя. А он вечером был таким. Кто-то принес ему эти мысли. А здесь мы идем под азовом, чтобы получить освобождение. Некоторые говорят, Григорий, я живу, и вдруг какой-то день я просыпаюсь. У меня мысли хуля на Бога. Как будто Иисус не Иисус. Я начинаю как будто что-то. Я говорю, откуда у меня такие желания мысли? Я не знаю почему. Кто-то пришел и поговорил с тобой об этом. По-другому не бывает. Жизнь объясняется. Кто-то пришел. Если не люди, то определенный демон. А иногда демон через людей. А иногда демоны без человека. Подбрасывают тебе мысли. Поэтому не всегда не надо поддаваться всякими мыслями, которые рождаются тебе в сердце. Не всегда от Бога. Не всегда. Сатана не знает, что у тебя творится в сердце. Но у него есть возможность подбрасывать мысли, то есть слово, ложь в сердце. И там написано, но другая причина, как люди могут быть заражены обманом или ложью. Там написано, все Бог пошлет им действие, заблуждение, что они будут верить лжи. Смотрите, до этого есть признаки. Когда Бог нянчится с людьми, когда Он посылал к ним служителей, давал им истину, говорили всячески, даже Дух Святой говорит, Он Дух, Он иногда говорит через кого-то, проповеди, совет, пророчество, а иногда Он говорит без людей. Поэтому Дух Святой часто говорит тебе, но ты часто не слышишь голос. Ты просто чувствуешь, какая-то мысль зарождается в тебе. Вы не слышите? Таким образом и мы узнаем, что мы дети Божьи. Потому что Дух Святой говорит в наше сердце, приносит эти мысли истины. Но если мы противимся Духу Святому, мы всеми силами, фибрами души стараемся не придерживаться истины, греша налево-направо, ведя себя распутно, и Бог будет терпеть, будет много чего делать, чтобы обуздывать нас, помочь нам. Если мы начинаем доверять даже
сатанистам, экстрасенсам, колдуньям. Бог будет терпеть, будет в церкви, и Дух Святой будет говорить нам. Если мы продолжаем, Бог сказал, хорошо. Вы не хотите? И тогда Бог делает то, что мы прочитали. Что там написано? Бог пошлет какое действие? И тогда люди начинают верить, что? Аминь. Будьте осторожны. Давайте будем. Мы должны всегда молиться. Понимаете, церковь еще не знает силы молитвы. Мы должны всегда молиться друг за друга и за себя. Потому что мы можем достичь такую точку, когда Бог устает терпеть нас. Кто-то сказал, любовь долго терпит, и терпение заканчивается. Кто вам так сказал? Даже у Бога заканчивается терпение. В Библии есть местописание, которое показывает, что Бог сказал, нянчили вас, что только не хотите, не надо, кому меч, кому голод, все, теперь кто умрет, мне все равно. Есть время такое. Пусть Бог поможет нам, чтобы когда мы даже делаем ошибку, или грешим, или где-то внимаем дурным учением, чтобы мы не достигали ту точку, где Господь скажет, хочешь так, хорошо, я умываю руку, я посылаю на тебя действие заблуждения. И как только действие заблуждения приходит от Бога, все, сердце становится открытым для обмана и для лжи. И ты не будешь находить удовольствие в истине. И тогда человек начинает внимать лжи. И когда он внимает лжи, тогда мы возвращаемся к тому, что мы читали в начале. Римлянам, 1 глава, где написано о духе чего? Лжи. Как они знали Бога, но не почитали Его, не прославили Его, не искали смиряться перед Ним, но упорствовали в глупостях, так и Бог передал их приватному уму. Ложь, которую человек проглотил, извращает ум. Все видят так, а ты видишь по-другому. Я за кого-то хочу молиться сегодня. Превратный ум. Когда человек переживает, находится в нем, пробуждается превратный ум. Мы учили сегодня и учимся. С одной стороны, это может быть действие врага. А с другой стороны, это может быть действие Бога. Когда он нянчится, говорит, ну хорошо, упорствует, ну живи. Тогда что-то происходит с человеком. Он не будет осознавать. Он не будет думать, что все, что он думает и лепит, всегда истина. Я именно моя молитва за себя всегда на это. Я не хочу заблудиться, и чтобы мои заблуждения кто-то пошел со мной, я не хочу. Лучше тогда меня молчат, тогда мы поставим другого пастора, поверьте мне, потому что это 100% озеро огненное. Поэтому Павел сказал, чтобы уча себя, уча других, не оставаться без плода. Вникай в учение. Вникай в себе в учение. Так и поступая, себя спасешь и слушаешь тебя. Мы все должны занять это. Потому что, ну хорошо, я здесь, может быть, учу, но каждый из вас где-то когда-то кого-то учит. Правда? Где-то когда-то кому-то объясняет о Христе. Поэтому это в принципе для всех нас. И не дай Бог, что мы где-то поступали неправильно, что Бог теперь умыл рук, а мы будем продолжать думать, что мы идем путем истины, когда как давно Господь уже высвободил действие заблуждения, что наше сердце и наш дух открылись теперь для принятия лжи. И наша жизнь, не замечая, будет постраиваться тихим образом по пути лжи. И будем думать, что все, что мы делаем, Божье или от Бога. На самом деле мы давно съехали. Слушай меня, это зрелое учение для христиан. Я иногда спрашиваю некоторые люди, когда они мне что-то говорят, какое-то учение, я спрашиваю, а как ты узнаешь, что точно это так? А потому что я так думаю. Мало ли, что я думаю.
Mala lишь что я думаю, но гусь тоже думал, но где он оказался? Мало ли что мы думаем. Мало ли что мы думаем. А потому что я так чувствую, мало ли что мы чувствуем. Мало ли что мы чувствуем, мы человеки. А потому что я так слышал, а потом я сел, размышлял, и я понял, что это так. Что дает тебе удостоверение, что ты понял, что это так? Я могу продолжать с этими вопросами. Потому что эти вопросы мне задавали, и я задавал их сам. Что мне дает удостоверение, что именно это так, что это истина Божья? Потому что написано «мана». Сатана тоже использует написано, скоро я об этом буду читать. Потому что Сатана увез людей от пути Божьей, используя Библию. Что дает нам гарантию, что мы не заблудились? Самое первое, это то, что написано здесь. Поскольку они упорствовали в некоторых вещах, Бог сказал: хорошо, я хочу обуздывать вас, вы не хотите? Тогда Он высвобождает действие, которое мы сказали заблуждение. И именно под это действие у человека открывается сердце, чтобы верить лжи. Поэтому, когда он принял ложь, он будет стоять в этом даже кровозноса никогда не отречется от этого. Он будет распространять это. Быстро пойдет даже на то, что его убьют за эту ложь, думая, что он прав. Как помочь такому человеку? Лучше туда не попадать. Потому что выйти оттуда это сложно. Из многочисленных фарисеев, мы же читали об этом, он сказал: отец ваш дьявол. Значит, они жили в духе лжи. Они готовы были верить чему угодно. Ложь, только не истина от Христа. И большинство из них пошли в ад. А они годами постились. Они годами учили. Они годами молились. Вау! Они годами шли в храм. Большинство из них пошли в ад. Там написано, некоторые фарисеи веровали. В том числе Корнилий, то и другой веровали. Но большинство пошли в ад. Но идя в ад, они не знали, что они верят лжи. Они поступают по лжи. Дух в них уже не дух от Бога, а дух лжи. Когда человек уже окунулся в заблуждение, где дух лжи действует, трудно ему помочь. Потому что ему кажется, что то, что он знает, только так должно быть, нет альтернативы. А откуда ты знаешь? Вы помните, однажды я сказал, наверное, это был четверг, блаженны, приходящие по четвергам. Ибо им есть понимание истины. Слушайте, наверное, на четверг я сказал об этом. Мы не должны веровать всему, что говорится. Не должны. Минуту это прочитали мне специально. А любовь всему верит. Ну и что? А я не буду веровать всему, что говорится. Значит, у тебя нет любви? Не знаю. Может быть, и нет. Одно знаю, что если буду веровать всему, что говорится на земле, до неба не дойдешь. До неба не дойдешь. Итак, я буду торопиться. Итак, мы ответили на 2 вопроса и даже 3. Что такое ложь, обман? Откуда появилась ложь? Это 2 вопрос. А мы только на 2, а у нас 5 вопросов. Ладно. Откуда появилась? Мы помним, что самый источник это враг, это дьявол. Кстати, когда Люцифер проглотили ложь и Бог выгнал его, ему дали другой статус и другое имя. Он стал дьяволом, то есть противишься Богу и богохульствующий, и также другое имя альтернативное – сатана. Это за что
хитрюга, обольститель и лжец. Хорошо. И также мы увидим, что иногда не дьявол стоит за этим, хотя это он приносит это земле. Иногда не напрямую стоит за этим. Иногда это Бог из-за определенных вещей дает людям или спускает на людей без заблуждения. И тогда сатанинские духи лжи начинают действовать. И тогда человек начинает веровать в ложь. Ложь всегда придет к нам. Всегда кто-то может лгать нас. Кто-то может учить нас или вести нас куда-то. Сейчас я расскажу об этом. Весь вопрос, как нам распознать? Давайте поднимем третий вопрос. Что же делает ложь, обман, когда мы проглотили это? Когда люди приняли ложь, что же происходит? Это очень хорошо продемонстрировано в Бытие. Когда мы вернемся в книгу Бытие, особенно первую главу, где мы читаем с первого стиха. Давайте, Бытие 3 глава, 1 стих. «Змеи были хитрее всех зверей, которые создал Бог. И сказали змеи жене», мы выражаемся, «А правда ли?» То есть, подлинно ли сказал Бог? Вы знаете эту главу, я не буду брать время, чтобы читать, у нас мало времени. Потом сказали, мы можем есть. Сказали, потому что то не должен есть или умрем. А говорит, да, спрятали от вас. Вы не умрете, а будете делать, у вас появится то, другой. Потом они съели, потом открылись глаза, потом обнаружили себя нагими, и потом начали прятаться от Бога, и потом Бог выгнал их, и начались трудности. Они не потеряли Бога, но они потеряли много чего, которое дали им Бог. Послушайте меня, пожалуйста. Что делает ложь? Чтобы возлюбить правду, истину и убегать от лжи, надо сначала знать, какая катастрофическая жизнь появляется, когда человек принял и живет в лжи. Прежде всего, ложь открывает глаза на то, что нельзя. И даже то, что Бог запретил тебе, ты начинаешь видеть это в другом свете, как будто бы позволительно. Вот то, что ложь делает. Бог сказал, когда вы съедите, вы умрете. Когда Он говорил им так, они это смотрели, они видели. То есть на следующий день, когда они проходили, смотрели, плоды, дерево, смерть. То есть эти плоды для них были, как написано, большой смерть. Как будто они слышали голос Бога оттуда. Смерть! Когда смотрят, смерть! Как голос Бога. Смерть! Как только сатана через змея заговорил с ним, сказал, да вы не умрете. Будет то и то и то. Написано, когда Ева еще раз посмотрели. Она не увидит там смерть. Она увидит, там написано, какие красивые, такие аппетитные. Я еще буду умнее сатане. Давай-ка я попробую. То есть ложь открывает глаза на то, что было спрятано. Слушайте меня, пожалуйста. Нам есть вещи, которые не надо знать. Ложь и рассчитана на то, чтобы мы знали то, что мы не должны знать сейчас. Мы брали пример с маленькими детьми. Мама, папа, откуда детей вы берете? Ну скажи ему правду. Откройся у него глаза на то, что должно было, еще было спрятано от него. И появятся проблемы до скончания века у этого ребенка. Видите? Точно так же здесь. То есть ложь открывает глаза на то, что было нельзя, на то, что Бог не хотел. Понимаете, мы должны идти к знанию, мы должны идти по нарастающей. Я вообще советую всяким, что мы имели учителей. Поверьте мне, жизнь не настолько простой, как кажется. Все, что тебе кажется в душе, не может быть всегда правда. Нет, это не так. Кто-то до нас прошел христианскую жизнь. Были битвы, были кровопролития за это слово, чтобы Слово Божье сохранилось и дошло до России. Много смертей были. Много людей заплатили за это. Как ты можешь думать, что они были менее думающие, чем ты? Ты лежишь там, видишь сон, теперь это правда? Кто тебе сказал? Все сны, которые видишь, были
миллионы людей, которые видели эти сны, которые много пасились, чем ты, которые изучали Писание больше, чем ты. Они много чего и видели, и думали. Они от много чего ушли, потому что видели, везде была сплошная ложь, пока они нашли маленький узкий путь, о котором Иисус исповедовал. А мы что? Прочитали Библию. У меня новое откровение. Кто тебе сказал? Ты убьешь людей и себя. Вот я по-другому понимаю. Ты можешь понимать это, я не против. Но даже ты понимаешь по-другому. Ищи источники. То, что ты понял по-другому, скажи. Я скажу, в Библии написано, что ничего нового по солнцу нет. Поверьте мне, нет нового откровения. Кто-то это имел, кто-то развил это, просто начинай искать то, что мне приснилось, или то, что я чувствую как истина, так или есть. Ты должен найти много людей, которые придерживались этим, и кроме этого, они могли спасти себя и много людей. Вот то, откуда мы узнаем. Мало лишь мне придет в голову. Поверьте мне, прежде меня проповедовать, у меня бывает битва внутри себя. Иногда некоторые учения меня зарождаются здесь. Я отказываю, это не буду учить, хотя я чувствую, что надо, не буду Бога. Потому что я еще не нашел это у мужей Божьих, чтобы увидеть, как это срабатывало и как это принесло плод. И плод при том, который пребывает. То есть долгое время бывает, а не то, что кто-то появился, ораторы хорошие, взяли много людей, и через 3 года они все умерли, потому что учили как? Мы слышали об этом давно по телевизору, да? Потому что Мессия скоро придет, мы не должны умирать вместе с этой Россией, пошли, нашли себе яму, да? И спустили. Показывали же по телевизору, не знаю, 2 года тому назад. Почему? Потому что кому-то пришлось, изучали, понял. Он читал Библию. Он читал те же местописания. Что тебе доказывает? Поэтому я не верю, кому попало. Поверьте мне. Я верю только некоторым людям, которые изучили служение, и я вижу, как много людей они помогли и помогают до сих пор. Другим я не верю. Что ты там себе приснилось? Ну и что? Что там пришло в голову, ну и что? Все может выглядеть интеллектуально хорошо, а в духе это может быть ложь. Будьте очень осторожны. Не читайте книги, какие попало. Ложь – это тонкое искажение истины. Настолько тонкое, что мало кто может обнаружить. Что делает ложь? Ложь открывает нам глаза на то, что Бог не хотел, что мы узнали. Потому что сокрытое принадлежит Богу. И Он не хочет нам, чтобы мы знали. А если хочет, то в нужное время, когда мы созрем для этого, тебе не надо искать много откровений постоянно. Зачем тебе это? Ты убьешь себя. Зачем тебе много откровений? Зачем? Зачем? Мы порой хотим быть такими апостолами, круче, чем апостол Петра. Апостол Петр знал мало чего. А мы пойдем дальше. Мы такими хотим знать то, хотим. Зачем тебе это надо? Зачем? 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 Я однажды сказал в четверг, наверное, здесь в четверг, чтобы тебе развиваться в определенное то, что тебе кажется хорошее, новое от Бога, сначала тебе надо развиваться и утвердиться в том, что работал у других. Когда ребенок идет в школу, если этот ребенок обдарован, если дети обдарованы с утробы матери, он может рисовать даже без учителей. Вы когда-нибудь видели, что этого ребенка ты можешь рисовать без учителей, взяли 5 лет, он уже курирует мастерской у нашего брата. Да он выглядит вот туда. Хотя там есть дар. Что надо сделать с этим ребенком? Прийти к тем, кто прошли путь с горы пополам. И он должен сначала стать мастером в чужих трудах. Разве не так? Но это жизнь. Только после этого, когда он что-то начнет зарождать и приносить, да, брат, вот тогда скажет, он изучал то, знает то, но он что-то дополнит, они доверят ему. А если он скажет, а мне Бетховен не нужен, того не нужен, я сам с усами родился с даром, и вот я музыка, пустите меня везде, я вот мастер, да его выгнали оттуда. Хотя они понимают, в этом ребенке что-то есть. Вот наше христианство сегодня.
ради бежит своими откровениями. Вот поэтому вы видите, много церквей маленькие, раздроблены. Каждый бежит. Вот, мы так верим, все плохие, только мы. Ты что? А исследовали ли ты это? Изучали ли людей, которые жили до нас? Ничего нового. Пусть Бог благословит вас. Я никого не ругаю. Я просто с кем-то говорю. С тобой, сестра, с тобой, брат. Что еще делает ложь? Мы читаем в саду, что там происходило. Ложь, которую человек проглотил, явно или неявно. Что еще делает? Ложь вызывает конфликт с той истиной, которую ты принимал до. Конфликт может быть в форме сомнения. Ты начинаешь сомневаться. Сомнение – это всего лишь плоды лжи. Потому что ложь несет альтернативы. Он говорит, а почему только так? Должен быть и по-другому. Это все. И ты начинаешь мотаться. И, наверное, так. Нет, он, наверное, по-другому. Все. То есть ложь приводит нас к конфликту с истиной. Когда ты начинаешь чувствовать конфликт с истиной, против истины, скорее всего, ты уже проглотил ложь. Поэтому, видите, после этого появились конфликты с кем? С Богом. И они начали прятаться от Него. Конечно. Позже появится конфликт друг с другом, потому что тоже ложь. Ложь также может приносить нам конфликты с друзьями. Люди, с которыми мы... Слушайте, с Иисусом шли много учеников. Однажды он сказал истину. А рядом фарисеи говорили ложь об Иисусе. Они проглотили эту ложь. Они перестали ходить с Иисусом. Потому что истину, которую он говорил, они уже не могли это воспринять. Сказали, нет, мы не будем ходить с ним. То есть ложь может вызвать конфликт с теми людьми, с которыми вы росли вместе в одной истине. Как ты узнаешь? Ты начинаешь избегать их. Ты начинаешь думать, что они мало знают, ты больше знаешь. Ты начинаешь думать, все эти годы мы все заблуждались. Теперь я нашел истину, я самый мудрый, умный. А вот все не то. Когда это лишь начинает вызывать конфликт с теми людьми, с которыми ты рос вместе в одной истине. Не только рос вместе, нет, рос вместе в одной истине, она начинает делать тебя обособленным. Ты поймал ложь. Не будь обособленным. Если что-то гигантка получил от Бога, приди посоветуйся. Приди, что советуйся. Понимаете? Были гиганты здесь, которые свалились. Что еще делает ложь последний? Не последний на сегодня, но последний по параметрам. Что еще делает ложь? Что мы читали в Бытие? И чем закончился Бог? Аллилуйя. Бог выдворил их. И слушайте, когда они были в саду, Бог сказал, возделывайте землю. Мы нигде не видим, что они возделывали землю. Жили тебе на удовольствие. И как только он выгнал их, они стали что? Возделывать землю. И Бог еще добавил, с потом будешь иметь хлеб. То есть ложь приводит нас в то состояние, где начинаются у нас трудности. И те, как бы, противоположные обетования Божьи начинают иметь место в нашей жизни. Если какие-то истины приводят тебя в территорию трудностей, подумай, может быть, это ложь. Я вернусь к этому позже. Другой раз. Давайте посмотрим теперь, что говорил Иисус. Евангелие от Иоанна 10:10. Враг приходит, чтобы украсть, убить и погубить. Это местописание также говорит о стратегии дьявола, когда он использует ложь. Слушайте, ложь – это один из мощнейших инструментов дьявола в руках врага, чтобы
украсть. Есть две формы воровства. Есть скрытое хитрое воровство, есть явно. Грабежа – это когда напали, это грубые. А есть хитрое, которые не нападают. Пришли, сказали тебе: о, у тебя такие очки хорошие. А я видел там точно такие же, но это новое поколение. Вообще там говорят, что можно поменять, добавить только 100 рублей. Но поскольку тебе некогда, давай я пойду, поменяю, дай просто 100 рублей, я принесу тебе новое. А, да, ты даешь очки. И не очки, и не 100 рублей. Правда? Кто-то, наверное, из нас, в четверг мы говорили о воровстве. Дух воровства, да? Слава Богу. Вот. И все. Ни очки, ни 100 рублей. Почему? Ложь. Обман. Что сделали? Украли через что? Инструмент был ложь. То есть ложь – это мощнейший инструмент. Сегодня даже мы, христиане, клюем на это. Что только мир нам не обещает. Мы несем деньги, мы несем детей, мы несем что-то, а потом остаемся на нуле. А потом каемся и можем: Господи, почему это со мной произошло? Библия говорит: погибает народ мой из-за недостатка видения. Мы должны иметь видение, чтобы распознавать чего? Ложь. Это всего лишь ложь. Не потому что ты не дитя Божие. Нет, ты не научен, ты не знаешь, как распознавать ложь. Поэтому тонкими словами, хитрыми, хорошими забрали ни очки, ни 100 рублей. А когда мы опомнились, поздно, потери. Это ложь. Ложь – это инструмент. Как сатана забрал то хорошее, которое Бог дал Адаму и Еве. Ложь. Он солгал. Вы не умрете, будет то и то. Они попались, клюнули на это. Все, съехали. Потеряли все, что они имели, кроме Бога. Ложь. То есть ложь – это инструмент в руках дьявола, чтобы украсть и чтобы погубить. Многие люди послушали много чего, начали поступать так, погибли. Их жизнь сократилась. Много людей чего-то послушали, кого-то послушали, начали так поступать, начали туда ходить, потеряли дома, потеряли машины, потеряли здоровье. Потому что послушались. Не слушай, не верь, кому попало. Это не мудрость. Это глупость. Не верь, кому попало. На земле много чего происходит. Чем больше приближается к концу времен, чем больше будет размах лжи. Большинство рекламы – это ложь. Поэтому, чтобы купить что-то по интернету, тысячи раз проверить. Это не может, понравится. Потом приносит, там нарисовано было платье большое, а принесет, это кукольное платье. Вы смеетесь, это происходит. Это происходит. Сфотографировали так, дырки не показали. Когда ты одеваешь, а тут на самом деле сигареты там дырка сделали. Поэтому они продали. Как ты мог знать? Как ты мог знать? На земле кипит ложь. И в естественном измерении ложь. Много бизнес сидит на обман. Поэтому мы будем молиться бизнесменов. Тебе не надо, чтобы тебя поймали через ложь. Когда ты опомнился поздно и назвался, опоздали с молитвами. Иногда не надо молиться, когда что-то произошло. Надо молиться, когда что-то приближается. Мы больше молимся, когда мы уже попались. Мы должны больше молиться, когда мы еще не начали делать. Когда тебе что-то предлагает, не беги туда, скажи: хорошо, я помолюсь за это. Я буду думать, посоветуюсь. А мы что? Ай, скоро дверь закроется, бегом! Как только согласились, расписали контракт и начали молиться. Поздно. Зачем ты расписался? Господи, сохрани. А ты уже дал слово. Если размах в физическом измерении лежит такой сильный, чем были в духе? Чем были в духе? Много учений ложь. Много исповеданий ложь. Много истины искажены. В духе кипит. Ложь действует. Цель, чтобы обобрать нас. Не только, ложь берет не только физические вещи, но и духовные. Некоторые из нас могут терять благословение из-за того, что где-то проглотили ложь. Иногда бывает, что кто-то пророчествовал тебе.
Ты чувствуешь, что скоро, но она не сбывается. Кто-то приходит и говорит, а чему ты веришь? Это пророчество, это не думай даже об этом. Человек говорит, да, ничего не сбывается. Какие там пророчества? Ненавижу этих пророков. Все благословения остановились. Верит, не верит. А вот это путь. Любить, не любить. Идти, не идти. Пусть я молюсь, чтобы всякое предложение, всякие слова, как бы ни было очень хорошие, я молюсь, чтобы Господь прибавил нам свет, чтобы фильтровать все. Так что ложь может обобрать нас. Это инструмент в чьих-то руках. Люди, богатые, бедные. Некоторые люди просят деньги на улице, меня спрашивают. Смотрели на телевизор, там кто-то просили деньги в Москве, наверное, или в Питере, в переходе в метро. А потом, когда ночь все закончили, в час метро закрывается, и он вытащили ноги, одели брюки, ноги болели, потому что целый день. А массажир и вышел, сели в Land Rover, крутая тачка, и поехали домой. Я говорю, Господи, конечно. Кто-то скажет, Григорий, это просто фильм. Может быть, это просто... Я не знаю, не я это создал. Но, скорее всего, во всякое... Кто знает. 4-й вопрос. Как теперь нам распознавать ложь? Чтобы распознавать ложь, есть предпосылки к этому. Предпосылки не спеши. Дай себе время. Не зря наши предки говорили. Утро, вечер мудренее. Возьми 3 утра и даже 7. Знаете, мы живем в мире, где нас всегда торопят. Если пророк тебе торопит делать то, что он пророчится, не верь ему. Не верь. Даже Бог не торопит нас. Он напоминает, время коротко, но он не гремит молния с неба. Не торопись. Скажи, хорошо, я подумаю, помолюсь, посоветуюсь. Если человек начнет говорить, да зачем думать? Ты думаешь, я тебя люблю, что ли, пойду? Все, точно это ложь. Вот таким образом ты сразу узнаешь. Не верь ему. Да там скоро все закончится. Осталось только 2 места. Скажи, когда я приду туда, место для меня Бог найдет. Конечно. Если это, мне не надо быть там. Бог для меня. Потому что мы не до конца верим Богу. Мы лепим вещи себе, быстро, не дай Бог. А Бог, если это твое, Он сохранит место для тебя. Ты же дитя Его. Если что-то отличается от Божьей истины, это ложь. Признак, когда это отличается от Божьей истины. Сатана сказал, вы не умрете, но будете иметь то и то. Сразу, ложь. У меня вопрос. Адам и Ева не знали это? Как мы еще распознаем ложь? Когда то, что ты видел или слышал, хорошее или плохое, когда это лишает твое сердце мир, покоя и радость, поверь мне, что это ложь. А даже если это не ложь, то Бог тебя останавливает. В следующее воскресенье я расскажу вам, что такое мир и радость в Духе Святом. Когда особенно ты христианин, тебе сказали или делали много хорошего, но ты чувствуешь, что ты лишаешься мир, покой и радость, знай, это ложь. За это стоял не Бог. А если и стоял Бог, то сам Бог хочет тебе сказать, это от меня, но тебе это туда не надо идти. Конечно. Скажи мир. Скажи покой. Скажи радость. Аминь. Как мы еще... Вы пишете, да? Это сколько я уже сказал? 3. Как мы еще узнаем, что то, что происходит, это ложь? Нас хотят обобрать, вести не туда, куда надо, чтобы потерять все, что умеем, и еще хуже погибнуть. Когда мы видим, что за это, не знаю, предложение или теория идут много людей, не подумав и не посоветующись.
Когда толпа людей подключается к чему-то быстро, чаще всего это ложь. Я говорю вам вещи, проверенные мужами Божьими. Это не мои сны. Когда? Поэтому заметите, как Иисус сказал, путь, который идет в ад, какой? И кто туда идет? Многие толпы. Когда на что-то клюют много людей быстро, толпами, остановись. Остановись. Скажи, остановись. А вы заметите, наша жизнь устроена так, чтобы нам идти с толпой. Это ложь. Это ложь. Некоторые цари шли на войну. Я планировал, но я не буду читать, потому что наша жизнь закончится. Я просто перечислю все. Иосафат сказал, боящийся Господа, 400 пророков. Все говорят одно и то же. Идите, вы выиграете. Идите, вы выиграете. Один сделал это роги. Вот этим будешь бодать, выиграешь. Иосафат посмотрел, сказал, так смело, так быстро. 400 пророков в одном месте. Так быстро, так смело говорят об успехе. Он сказал, что-то тут не то. А нету ли здесь кого? Это Иосафат. Мы бы с тобой клюнули бы на это. Все ли сказали? Почему нет? Иосафат сказал, нет, слишком большинство. Мне слышать надо еще меньшинство. Нету ли? Царь сказал, да есть еще один. То есть всего было там, в тот день были содействовано 401. А одного оставили в сторону. Говорит, нам не нужен. Большинство 400 сказали, идите. Иосафат сказал, нет, слишком хорошо, слишком быстро. Так быстро? Нет. Понимаете? Давайте научимся у Иосафата. Я однажды учил об этом в четверг. Блаженный, приходящий по четвергам. Мы учимся у Иосафата. Как же он понял, что тут что-то не то. И когда пришел Михей, он раскрыл всю картину. И он сказал, из-за того, что ты и ты царь, вы не почитали Бога. Бог задумал убить вас. Поскольку он помазал, он сам не может убить, он вызвал войну. Дал вам мысли идти на войну. Это твое падение. И так говорит Господь, что на все твои 400 пророк Бог попустил заблуждение, и на них пришел какой дух? Лживый дух. Все, мы читаем об этом. Они все в заблуждении. Поэтому все видят видение, точно видят, но от злой дух. Все слышат слово, и они точно слышат, но от злого духа. То, что ты слышишь в духе, и ты видишь видение, не гарантирует, что это Бог. А вот ты приземлился сегодня. Конечно. Конечно. Видение — это хорошая вещь, я хочу их. Сновидение — правильная вещь. Но при этом какой источник? Все 400 промах. И один восстал против них и сказал, как это? Какой дорог, каким путем? Дух Божий оставил меня, чтобы говорить через тебя. Почему он так говорит? Потому что он знает, все эти годы именно Дух Божий говорит через него. Но это значит, он не заметил. Когда он оступился, Дух Божий отошел и пришел злой дух. Он уверен был, но промахнулся. Когда ты уверен, это не значит, что это Бог. Должно быть исследование. Должен вернуться к предкам. Вот, вам это не понравится. Мы любим забывать предки. Мы сами с усами, новое поколение. Ложь. Поэтому новое поколение идет туда, никуда надо. Мы должны возвращаться к людям, которые жизнь прожили. Находите книги Божьи генералы, находите книги Орал Робертс, читайте, что они пережили, чтобы донести это Евангелие до конца. А мы нет, да они старые фуфайки, мы увидели новое видение, мы идем. Вот и поэтому попадаем в ложь. Смотрите в церквах, разделение, битвы, никаких чудес. Смотрите, так церковь должна быть. Где первоапостольская мощь, которую нам передали? Нету. Потому что для тайны ложь везде. И последний. Как мы еще можем знать ложь? Это самое последнее. 1 минуту потерпеть. Ложь, ну хорошо, предпоследний. Ложь также что делает?
отличается, то есть мы можем распознать ложь только когда мы имеем Дух Божий. Есть один дар, который Павел перечисляет. Называется дух распознания духов. Я молюсь, чтобы Бог начал издавать этот дар на церкви. Я очень хочу этот дар. Этот дар может действовать в служении освобождения. Но на самом деле, самая главная цель этого дара не служение освобождения. Это дар, это нужен, чтобы распознавать, какой дух стоит за конкретным учением или за конкретными чудесами. Потому что чудеса берут за душу людей. Филипп приходит в Самарию, и там был один человек по имени Симон. И все думали, что через него Бог. И все веровали потому, как он делал, и боялись его, и превозносили. Но когда пришел туда Филипп, проповедовал им Христа и Царство Божие, творились чудеса. Слушайте, тот, кто был там до этого, творил тоже чудеса. Приходит Филипп, тоже творит чудеса. А те чудеса мы поверуем. Да, и там чудеса, и там чудеса. Те чудеса мы поверуем. Аллилуйя. Только этот маг сам мог знать, что эти чудеса от истинного Бога, а мои не от истины, а народ не знал. Аминь. Давайте станем. Спасибо тебе, Господь.